дорогие зрители моего канала и Костиного канала, с вами Эдвард HD. И Костя Жихарев. И Black Star. И сегодня у нас рискованное видео. Мы будем прыгать через костер. Это, кстати, видео про костер, часть 2. Да. Давай, на счет 3 прыгаешь. Раз, 3. Костя перепрыгнул. Это Богдан. Костя, сними, как я перепрыгнул. Ага. Давай. Ну так. Снимай. С другой стороны снимай. Вот там, да, звук, стоп. Так, я боюсь. Я еще не знаю. Погоди! Отойди! Я покуранил. Капец. Это жесть, еще пыль в глазах. Все, дай сюда. Я, конечно, прыгай через костер. Давай. Костя, прыгай, мазов. Ой. Нужен песок. Говорили. Во, вот это дымовуха! Дымовуха, капец! Во, вот это было круто! Костя, там такая сейчас дымовуха была! Да, я видел. Это капец! Блин! Что? Покажи видео. Ладно, короче, давайте тушите до конца. А с вами был Эдвард. Давай кирпич все уладит. Костя Жихарев. Я забыл. И Егор. Всем пока. Black Star Mafia, а не Егор. Black Star с вами был еще. И Богдан, он куда-то. Вот Богдан. Попрощайся. Всем спасибо за просмотр. С вами был Богдан и Саша, и Black Star. Все, пошли. И Костя Жихарев. Надеюсь, вам понравилось видео. Подпишитесь и поставьте лайк. Всем пока. Только Саша.